Привет, друзья! Скажу сразу, мне этот планшет нравится на все 100%. И я его считаю лучшим планшетом на момент 2023 года по соотношению цена-качество. Но есть нюансы и минусы. И прежде чем рассказать вам о всех плюсах данной модели, я решил провести некую затравочку и выпустить ролик, почему Air на M1 покупать не стоит. А вот кому не подойдет эта модель, сейчас и посмотрим. Подписывайтесь на канал. Поехали! Вообще, в следующий раз, рассказывая о плюсах модели, я обязательно расскажу о своем супер скрупулезном выборе iPad. Ведь когда я выбирал себе новый планшет, я точно знал, что это будет iPad, но никак не мог выбрать подходящую модель для себя. И долго колебался. Были очень интересные размышления по этому поводу. Об этом в следующий раз. А сейчас давайте все-таки о минусах, но после небольшой рекламной вставки. Недавно я показывал, что у меня есть самый популярный в интернете напольный биокамин, которым после ролика заинтересовались многие. Сейчас эти ребята выпустили бюджетную линейку настольный биокамин, который также горит настоящим огнем. Никакой копоти, дыма, ведь он заправляется биотопливом. Только посмотрите, насколько он компактный и как хорошо вписывается в интерьер, даже не зажженный. Приобрести можно на Wildberries, там же плюсом ко всему еще и персональные скидки. Ссылку прикрепил в описании под роликом. Также в описании ссылка на их Instagram, где можно посмотреть все варианты каминов. Итак, для начала сравним Air 5 с предыдущей четвертой моделью, которую все еще продают, хоть и не с большой разницей в цене в сравнении с пятой. Да, iPad Air 5 действительно превосходит iPad Air 4, было бы странно, если бы было наоборот. Из характеристик изменился у iPad Air 5 по сравнению с прошлой версией объем оперативки 8 ГБ против 4. И это огромная разница в масштабах компании. Ведь все мы знаем, насколько Apple жадные, и добавляют они оперативки обычно по 1 гигабайту максимум. А тут с барского плеча сразу 4. В бенчмарках 5 iPad Air показывает тоже лучшие результаты, естественно, чем 4. То же самое касается скорости экспорта фото. Однако в целом разница в производительности между этими двумя версиями обычному пользователю почти не ощутится, она будет неосязаемой. Появилась у планшета поддержка 5G, например, а до нее до фонаря. Интернет! Он нам и нахуй не нужен, интернет ваш! Плюсы на этом закончены, в остальном отличия практически отсутствуют. Частота обновления экрана все те же 60 Гц. Теперь перейдем непосредственно к минусам. Автономность у iPad Air еще хуже, чем у четвертой версии. Связано это с тем, что объем аккумулятора стал меньше, а процессор мощнее. И, например, мой старенький iPad Pro 9.7, который я недавно продал и снимал про него обзор, обязательно посмотрите, выдавал с его видевшим годы аккумулятором куда более лучший результат по автономности, чем мой новый планшет. Согласитесь, это странно, но заряд на этом планшете тает прямо на глазах, даже во время обычного серфинга в интернете. Объем внутренней памяти здесь составляет всего 64 или 256 гигов. В 2023 году это очень мало для тех, кто, например, любит загружать на планшет и смотреть фильмы, скачивает много игр на планшет, обрабатывает фотографии или монтирует видео на планшете. А как бы странно брать мощный Air на M1, а это мощный процессор, тупо для просмотра ютубчика на нем. По секрету, именно так я и использую свой мощный планшет. Но это уже совсем другая история. Впрочем, это уже совсем другая история. Еще одна серьезная нашумевшая проблема iPad Air 5 – это качество сборки. Из-за того, что задняя часть планшета соприкасается с батареей, он слишком сильно сжимается и скрипит. Также корпус сам по себе стал тоньше, а это значит, он стал менее прочным. Вообще, в целом, лично я не замечаю тактильного дискомфорта, когда держу его в руках. И все эти поскрипывание можно прочувствовать, если только специально постараться и сжать устройство в руках. И то не слышно. Следующий минус — это фронталка. Вроде как плюсом является то, что фронтальная камера теперь на 12 мегапикселей, но расположена она все еще сбоку. За счет этого при использовании планшета в горизонтальном положении создается ощущение, что пользователь смотрит куда-то в бок, а не в камеру, которая расположена вот здесь. Кого-то, думаю, это будет
смущать. В целом, при выборе нового планшета среди Apple устройств у вас будет всего несколько вариантов. Либо чуть сэкономить и купить прошлогодний вариант 4 серии Air, получив все то же самое, но чуть меньше по производительности. Либо опять-таки чуть сэкономить и купить новую модель обычного iPad 10 поколения, но получить не ламинированный экран, хуже производительность и поддержку Pencil всего лишь первого поколения. Либо опять-таки немного сэкономить и купить новую мини-версию iPad, получив всю ту же ниже производительность и экран меньшего размера. И тут, как ни крути, самым выгодным предложением является именно этот iPad Air на M1. Но если рассматривать БУ рынок, то тут вместо iPad Air 5 лучше всего приобрести iPad Pro 2018 или 2020 года, который даст гораздо больше возможностей, чем новинка. В них будет та же самая производительность, но лучший экран в 120 Гц. Причем за эту сумму можно найти и 12-дюймовый iPad. По ощущениям вы получите лучшую автономность, да еще и выбрать сможете модель с большей памятью, особо сильно не переплачивая. Я знаю, о чем говорю. У меня был 12-дюймовый iPad Pro 2018 года, и я как-нибудь расскажу вам, почему я от него избавился. Впрочем, это уже совсем другая история. Напишите в комментариях, что вы вообще об этом думаете. Подписывайтесь на канал, подписывайтесь на мою группу в Telegram, где я публикую самые выгодные цены на технику с AliExpress и Яндекс.Маркета. Впереди много интересных новостей и обзоров. Пока-пока.